Всем привет, с вами Ромчик. Сегодня я сделаю обзор на клавиатуру Z Blade Optical. Клавиатура поставляется в картонной коробке, в комплекте с клавиатурой идет подставка под ладони, фирменные наклейки, сменные переключатели и кейкапы. Эта клавиатура имеет оптомеханические переключатели KL Black Optical, что дает ей маленькую задержку и небольшой ход до срабатывания за счет лазерного механизма, а также необычный звук при нажатии. Ресурс переключателей этой клавиатуры огромный, а именно 80 миллионов нажатий. Это в 2 раза больше, чем у Cherry, и в 1,5 десятка раз больше, чем у любой другой мембранки. Это говорит о ее огромной долговечности. Вдобавок к неломающейся клавиатуре, производитель положил 4 сменных свитча и 9 кейкапов. Клавиатура выполнена в дизайне скелетона с железной пластиной и белой пластиковой стенкой сзади. Подставка под ладони удобная, крепится быстро и легко. Кабель длиной 180 см в тканевой оплетке. У клавиатуры есть 14 режимов RGB подсветки и свой софт, в котором можно настроить подсветку под себя. Также в софте можно настроить макросы, яркость и скорость подсветки. А теперь перейдем к тестам. Вот, к примеру, сейчас я буду писать сценарий для этого ролика. Клавиатура достаточно громкая, и использовать ее ночью, никого не разбудив, у вас не получится. Все кнопки звучат плюс-минус одинаково, не считая пробел. Пробел звучит громче за счет своих стабилизаторов, которые придают ему небольшой люфт. Это клавиатура скелетон в белом исполнении, которая привлекает своим невысоким ценником за такую богатую комплектацию и отличную долговечность. А фирменный софт Z Blade позволяет настроить подсветку и макросы на ваш вкус. Видео подошло к концу. Спасибо вам за просмотр, оценивайте это видео, подписывайтесь на канал. С вами был Ромчик. Всем удачи и до новых встреч.